На ТНВ «Время новостей Татарстана», в студии Алексей Калиничев. Здравствуйте. И вот о чем пойдет речь. 600 делегатов из 60 стран мира в Казани. У нас был большой плюс в связи с тем, что все-таки комплекс мы строили фактически специально под мировой чемпионат. Что из себя представляет неделя подготовки к WorldSkills, знает Сергей Хайдаров. Не пройти, не проехать. Очень плохо чистят. Как бы припарковаться невозможно. Как обстоят дела с уборкой снега во дворах в Казани, расскажет Рамиль Галиуллин. Медико-социальная экспертиза без участия самого гражданина. Сейчас идет и доработка в программе «Электрон Татарстан», здравоохранения Татарстана. Как будет совершенствоваться прохождение экспертизы, расскажет Салават Мухаммадуллин. Зарабатывают на чужой наивности. Денег-то нет, а сама отдала деньги. Как не стать жертвой мошенников-газовиков, расскажет Зарина Ахметова. Последнее приготовление или финальный экзамен. Сегодня в Казани стартовала неделя подготовки к чемпионату WorldSkills. Здесь 600 экспертов со всего мира. В течение недели они посетят все объекты чемпионата и изучат инфраструктуру столицы, как участники будут перемещаться по Казани, где жить и чем питаться. Важно продумать каждую деталь. Подробнее Сергей Хайдаров. До начала чемпионата мира WorldSkills в Казани еще 7 месяцев. Но самое главное, финальный экзамен для столицы республики начинается уже сегодня. На неделю подготовки к чемпионату WorldSkills приехали 600 делегатов из 60 стран мира. Англия, Германия, Норвегия, США. Этот огромный зал еле вместил иностранных экспертов. На сцене отчет российского представителя о подготовке к домашнему чемпионату. Это своеобразное первое знакомство мирового сообщества WorldSkills с хозяевами турнира. Гарри Хондон прилетел в Казань только вчера. Он золотой призер лондонского чемпионата WorldSkills 2011, а уже сегодня в России в роли международного эксперта. Говорит, прилетев к нам, сразу подумал, как же хорошо, что чемпионат пройдет летом. Я прилетел из Эмиратов, где сейчас 30-35 градусов жары. У вас, конечно, очень холодная зима, но зато город очень красивый. Мне у вас нравится. Это чемпионат WorldSkills в Абу-Даби. Туда татарстанская делегация меньше года назад отправлялась не только за медалями, но и опытом. С молодыми профессионалами в Эмиратах побывали и татарстанские строители. Все для того, чтобы комплекс «Казань-Экспо» соответствовал всем мировым стандартам. Постарались предусмотреть все необходимые технические решения при его строительстве. В частности, изучали опыт предыдущих стран. И, например, по итогам чемпионата мира в Абу-Даби были внесены ряд изменений для того, чтобы максимально приспособить данный комплекс именно к мировому чемпионату WorldSkills. Казань-Экспо – это однозначно объект мирового уровня. Мы внимательно наблюдали за его строительством и видим результат. Увидеть результат кропотливой работы эксперты смогут уже через 2 дня. Они побывают на Казань-Экспо, заглянут в деревню Универсиады, там будут жить участники. А еще утвердят перечень оборудования и изучат инфраструктуру Казани. Пока эксперты проверяют, Россия предвкушает. Я очень надеюсь, что каждую минуточку, которую я буду находиться в Казани, я буду гордиться тем, как Россия выглядит в глазах международных друзей, потому что это действительно очень важно. В столице республики международные эксперты пробудут до 25 января, после чего Казань на 100% будет готова принять чемпионат. Он стартует 22 августа. Сергей Хайдаров, Ринат Сафин, ТНВ, Казань. Пока в Казани финальные штрихи приготовления к чемпионату WorldSkills, весь экономический бомонд мира в Давосе. Там открылась 49-я сессия Всемирного экономического форума. В его работе принимает участие и Рустам Минниханов. Сегодня президент Татарстана посетил сессию будущей энергетики, где обсуждалась тема ветровой и солнечной энергии. Завтра он примет участие в сессии «Сохранить Россию конкурентоспособной». В социальных сетях Рустам Минниханов уже разместил фото и видео с открытия. Также на страничке президента появились фотографии зимними пейзажами швейцарских Альп. К другим темам. Экспертиза без участия гражданина, электронный оборот справок и увеличение сроков статуса инвалид. Такие нововведения уже работают или готовятся к внедрению в Бюро медико-социальной экспертизы. Сегодня в ведомстве подвели итоги и поставили новые задачи. Как они поменяют жизнь, расскажет Салават Мухаммадуллин.
В день больше 200 человек, почти 63 тысячи обращений в год. Столько работы у медико-социальной экспертизы. В прошлом году инвалидами признали больше 500 тысяч татарстанцев. Основные причины у взрослых – онкология и заболевания системы кровообращения. У детей – психические отклонения и неврология. На протяжении последних лет, в том числе и за 2018 год, в республике доля первично признанных инвалидных детей до 3-летнего возраста среди субъектов Приволжского федерального округа является одной из самых высоких. В 2018-м для Бюро медико-социальной экспертизы была разработана новая форма направления. С ее появлением определен перечень болезней, в случае заболевания которыми экспертиза может пройти в электронном формате без участия самого гражданина. Введение новой формы должно завершиться до марта. Изменения и в процессе подтверждения инвалидности. Сроки периодичности экспертиз увеличили. Также внесено изменение постановления, что раньше исчислялось, когда гражданин переходил в взрослую сеть, сроки инвалидности исчислялся с достижения 18 лет. Этим постановлением внесено изменение, что уже сроки исчисляются не 18 лет, а с первоначального признания расширили перечень заболеваний, которые, допустим, при упрощенной системе при сахарном диабете. Уже в этом году в бюро заработает единая система документооборота с Минздравом и другими ведомствами. Бумажных походов должно стать меньше. Взаимодействие медэкспертов с социальным блоком должно выйти на новый уровень. Вопросы, связанные с детством. Минздрав, формируйте ваши предложения по памяткам, направляйте их в Министерство образования для того, чтобы мы могли работать с населением все вместе. Если сегодня коллеги медико-социальной экспертизы подняли этот вопрос еще раз, несмотря на то, что мы с вами много работы провели, наша задача двигаться в этом направлении дальше. Улучшить работу необходимо и по трудоустройству инвалидов. Правительство предупредило, принимаемые решения должны быть объективны, и коррупциогенные факторы здесь недопустимы. Речь идет о человеческих судьбах. Салават Ахмадуллин, Ренат Сафин, ТНВ, Казань. За 3 года в Татарстане планируют победителей коз-животных. Пока им заражена каждая 10-я корова. Масштаб сегодня шокировал участников коллегии Россельхознадзора. Как намерен решать эту проблему и как будут повышать эффективность Меркурия в Татарстане? Об этом Рамиль Шайдуллин. Лето прошлого года жители села Шали не могли поделить лужайку. Причина – лейкоз, которым болели некоторые коровы. Стоило их выпустить вместе, был риск заражения остальных. Они должны содержаться в карантине. Вот сегодня вы видели же, мы видели, что они везде ходят. И эта ссора лишь вершина айсберга. По данным управления ветеринарии, лейкозом болеет каждая 10-я корова по всей республике. На сегодняшний день имеем 11% зараженности. За последние 4 года в общественном секторе удалось снизить инфицированность более чем на 10%. Но результатами мы пока не удовлетворены. В ход идет даже генное изучение. Для раннего выявления вируса на вооружении татарстанских ветеринаров появилась система, обнаруживающая его на генном уровне. Позволяет проводить секвенирование, то есть расшифровку нуклеотидных последовательностей ДНК. 11% лейкозных коров слишком много, и их могло быть меньше, если бы ветеринары знали больше о проблемах фермеров, заметил Марат Ахметов. У нас когда-то участковые ветеринарные врачи, они все работали на лошадях, ездили. А сейчас всех мы посадили на машины. И тогда они, когда были на лошадях, владели ситуацией, что творится в каждой деревне. У кого что, какая проблема и какое движение куда идет. А сейчас у них времени нет. На колесах сегодня даже ветеринарные пункты, которые сегодня выезжают во все уголки республики для лечения и профилактики. Главный плюс этих машин, что они могут подъехать в любое место, осмотреть животное и сразу там же поставить ему вакцину. Самые востребованные уколы прошлого года от нодулярного дерматита и лейкоза. Еще один гарант отсутствия любых болезней – система Меркурий, но она касается уже конечного продукта. За 3 года через нее прошло около 30 миллионов партий мяса, яиц и молочки. В других регионах еще больше. На первом месте Московская область, но она громадная в смысле производства, конечно, да? И по относительному, и по абсолютному она лидер сейчас. Но на втором месте по относительным показателям, по степени реального перехода, Республика Марий-Эл, но не Татарстан. По прогнозам Россельхознадзора, догнать лидеров республика сможет не раньше, чем за полгода. По правилам, чем больше Меркурий будет внедрен, тем меньше будет опасности от вирусов и плохого качества. Рамиль Шайдуллин, Андерсон Тальцев, ТНВ, Казань.
Прошла неделя, а снег и ныне там. 16 января в республику пришел снежный циклон, и его последствия до сих пор во дворах. Завалы у подъездов и вал заявок в открытую Казань. Что это, провал в работе коммунальных служб или всему, как всегда, есть объяснение, выяснял Рамиль Галиуллин. Улица Галиаскара-Камал, дом 47, практически самый центр города. Но, как мы видим, здесь территория давно не убиралась. Въезд во двор и тротуары давно завалены снегом. И таких забытых коммунальщиками улиц в округе немало. Например, улица Тинчурина. Тропинки больше похожи на каток, а на дорогах глубокие ледяные колеи. Местные жители говорят, претензий к уборке здесь каждую зиму как у пешеходов, так и у водителей. Очень плохо чистят. Как бы припарковаться невозможно. Это вот сейчас еще нормально, когда было тепло, совсем не чистили. Как видите, чистят, а там пройти нельзя совершенно. И проехать нельзя. А это улица Зорги. Здесь кооперативные дома. И пока жильцы не выберут председателя, справляться с последствиями снегопада им придется своими силами. Зато на улице Латышских Стрелков сегодня праздник, шутят местные. Устав ждать помощи от коммунальных служб, жители 41-го дома написали в сервис «Открытая Казань». Обращение и спасло. Вчера повесили объявление об уборке, сегодня приехала техника. Трактор должен, конечно, 5 домов, это один дворик, никогда не успевает. Так где же та техника, что по регламенту должна приступать к уборке сразу после снегопада? Как отметили в Госжилинспекции, на основных дорогах работы должны завершаться за 2 дня. Придомовые территории дворники должны приводить в порядок за 6 часов после выпадения осадков. Если постоянно идет снег, понятно, что сейчас трудно сказать, при какой толщине, на какую толщину снег выпадет. Может и 10, а может и 25 сантиметров. В любом случае, после завершения снегопада они должны выйти и снег убрать. За ответом, почему коммунальщики не успевают вовремя вывозить снег, мы обратились в управляющую компанию «Танкодром». Она обслуживает Советский район города. Здесь объясняют, причин несколько. Первое – брошенные водителями во дворах автомобили. Они мешают работе техники. Вторая и главное – это нехватка рабочей силы. Дворники идти никто не хочет. Особенно такая тяжелая работа. У нас они не только это, и контейнерные площадки они следят, и все остальное. Не хватает дворников. У нас по штату должно быть 67 дворников. 41 работает. В случае, если управляющие компании не выполняют обязанности, жители могут обратиться в районную администрацию. Кроме этого, о недобросовестной работе коммунальщиков можно сообщить в сервис «Открытая Казань». Рамиль Галиуллин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. У коммунальщиков не так много времени на уборку. В четверг может вернуться метель, а пока морозы. 31 градус ниже 0 ожидается завтра в республике. Гидрометцентр предупреждает о резком похолодании. Если днем 16-21, то ночью местами до минус 31. До конца недели и в выходные в Татарстане сохранится очень холодная погода. Что для одного несчастье, для другого повод для заработка. После участившихся газовых трагедий на сцену вновь вышли мошенники под видом сотрудников МЧС или газовой службы. Они предлагают купить сигнализаторы утечки газа и проводят так называемые проверки. Но важно учесть, что, доверяя им, вы можете упустить реальную проблему. Зарина Ахметова подготовила несколько советов, как не попасть на удочку мошенникам. Вам, говорят, 80% скидка. Так пенсионерка из Нижнекамска купилась на уловку мошенников. Датчики для определения утечки газа она купила почти за 7 тысяч. Хотя в интернете цены на такое оборудование от 600 рублей. Из-за такой оплошности, говорит, на камеру показываться стыдно. Ну, сейчас везде вот эти пожары, дома, взрывы это, да. Ну, надо, говорит, надо. Я говорю, денег-то нет. А сама отдала деньги. А избежать непредвиденных затрат можно было. Во-первых, о своем визите газовые службы предупреждают заранее. Для этого в доме вывешивается объявление. Это работа наших слесарей, обученных, имеющих опыт, которые ходят согласно утвержденного графика по всему нашему городу. Второе. Кем бы ни представились проверяющие, стоит обратить внимание на внешний вид. У газовщиков спецодежда синего или серого цвета с логотипом компании «Газпромтрансгаз». Сотрудники МЧС в бушлате и в шапке с кокардой. Также у сотрудника МЧС имеется соответствующий жетон, который крепится на груди и который он может предъявлять, то что он является сотрудником МЧС.
Чтобы не попасться на крючок мошенникам, не забывайте спрашивать у проверяющей службы соответствующие документы. К примеру, вот так выглядит удостоверение у сотрудника МЧС. Внутри по обеим сторонам стоят голограммы, печати и, конечно, есть специальный номер служебного удостоверения. Стоит запомнить и то, что продажей датчиков и сигнализаторов населению контролирующие органы не занимаются. Так могут действовать только предприниматели. Полиция Казани напоминает о необходимости соблюдать простые правила безопасности, чтобы не стать жертвой мошенников, не впускать в дом посторонних, проверять документы у лиц, которые представляются сотрудниками социальных или экстренных служб, перезванивать данные учреждения с целью уточнения любой полученной информации. Позвонить в Казань-Гургаз можно по телефону 292 47 70. Там вам сообщат, действительно ли это работник газовой службы и предусмотрена ли проверка в вашем доме сегодня. Жителям других городов номера можно посмотреть в квитанциях за газ. Если лжепроверяющие при вас звонят кому-то из своих начальников, то это сигнал. Так они пытаются войти к вам в доверие. Зарина Ахметова, Игорь Романов, ТНВ, Казань, Нижнекамск. Вы смотрите новости Татарстана, и вот о чем далее. Переход на новый электронный формат и современные технологии контроля. 2018 год стал для нас годом преобразований. Об итогах работы таможни Татарстана и нововведениях Юлия Муратова. Музей-заповедник «Казанский Кремль» отмечает свое 25-летие. Поздравляем их и желаем, чтобы развивались дальше. Какую программу подготовили для посетителей, узнал Ленар Гинатуллин. Ленинград, который изменил всю его жизнь. Сегодня в преддверии дня снятия блокады юбилей отмечает Александр Сафонов. Его с семьей вывезли по дороге жизни. И даже несмотря на то, что ему было всего 4 года, он никогда не забудет, как перед ним на Ладоге ушел под воду грузовик с такими же блокадниками. И до сих пор самое вкусное для него – это просто ржаной хлеб. Разрешите поздравить вас с вашим юбилеем от всего личного состава. Сегодня ему 80. Поздравления от тех, с кем служил, и тех, кто сейчас продолжает его дело. Цветы и подарки. А еще медаль к 75-летию снятия блокады Ленинграда. Александру Сафонову было всего 4 года, когда его с семьей по дороге жизни через Ладогу вывезли из голодного города. Я там матери спросила, почему здесь только дров, а у нас холодно было. Эти дрова и накрыты брезентом. Она мне по голове вот так постучала, цыть, сказала. А потом уже я узнал, что это трупы были. 125 граммов хлеба в день, смерть отца на войне и провалившийся на Ладоге прямо перед ними грузовик с такими же блокадниками, как он. Это то, что навсегда врезалось в память маленького ребенка. Позже он сам стал военным офицером. 58 год. Я служил здесь, в Казани, 3 года. Срочную службу. Так и остался в Казани. Закончил вечернюю школу, институт. Женился тоже здесь. Он очень деловой. Все умеет, все делает. И по дому, и может сварить. С супругой Валентиной вместе уже 58 лет. Дети, внуки, правнуки. Мы всегда рады его видеть, чтобы он почтил наше своим присутствием и в этот раз и не забывал. Мы тоже не забываем, стараемся поддерживать. Александр Сафонов давно на пенсии, но блокада на всю жизнь оставила свой след. И пусть сегодня стол ломится от угощений, но вкус того крошечного кусочка хлеба он помнит до сих пор. Вероника Гайнудинова, Игорь Романов, ТНВ, Казань. К другим темам. Перевести товар за границу станет легче и быстрее. Таможня России переходит на новый электронный формат. Современные технологии уже применяют на Приволжской электронной таможне. Юлия Муратова расскажет, кому в этом году таможня даст добро. Побоюсь этого слова, просто произведение искусства. Выпечка, пряности и фрукты. С дальней поездки татарстанцы по традиции привозят гостинцы. О том, что среди сувениров и подарков может быть контрафакт, многие даже не подозревают. Сухофрукты и узбекские всякие расписные игрушки, леганы, это очень сильно ценится по всему миру. Фрукты, овощи. Ритону, конечно, не завезешь, но в принципе там в пределах разумного, как гостиниц, парварда, орешки. До сих пор таможенники вспоминают, как татарстанец привез из Вьетнама чучело 5 крокодилов. Товар изъяли, а туриста оштрафовали. Но такую редкость. Чаще незаконно возят одежду, обувь, табак и лекарства. И по сравнению с 2017 годом такого контрафакта стало больше в 3 раза. У физлиц такие товары не выявляем. Как правило, это все выявлено было либо на рынках,
при реализации, либо в торговых сетях. Хочу сказать, что у нас до сих пор продолжают действовать и горячие линии. Если есть информация о том, что вы наблюдаете где-то реализацию такого рода товаров, мы готовы ее принимать. Современные технологии на Казанском таможенном почтовом посту. Через него проходят все зарубежные посылки для жителей Приволжского округа. В ближайшее время пройти таможню станет проще и быстрее. Россия переходит на новый электронный формат. Сейчас действуют 3 электронных таможни, одна из них Приволжская, но уже к 2020 году их создание завершат. Это означает, что 95% деклараций будут регистрироваться автоматически без участия таможенных служб. Благодаря работе таможни Татарстана за прошлый год федеральный бюджет получил 27 миллиардов рублей. Большая часть товаров на экспорт – химическая продукция. Юлия Муратова, Александр Лобанов, ТНВ, Казань. Конкурс «Учитель года» в Татарстане начался с интриг. В сетях обсуждают случай в Верхнем Услоне. Якобы районный этап провели дважды. Так ли это и какие нововведения у конкурса в этом году, расскажет Алия Хайрудинова. Кто-нибудь что-то уже знает, хотя бы частично что-то о внешней политике Ивана Грозного? Самая важная часть конкурса «Учитель года» – это открытый урок. Артур Пакшин сегодня переносит своих учеников в 16 век. Изучает внешнюю политику Руси. Учеников 83-го лицея Артур видит впервые. Таковы условия конкурса – работать с незнакомым классом. Заинтересовать важно. Заинтересовать. Не просто давать урок как-то отстраненно, а сделать так, чтобы после твоего урока им захотелось прочитать. Таких, как Артур, в конкурсе 60 человек. Уже послезавтра учителя встретятся на зональных этапах. Из каждого района по 2 человека. Самые активные из года в год учителя математики и русского языка. Мало химиков, мало физиков, единично учителя музыки. То есть вот какой-то такой немножко крен к обязательным предметам. Какой конкурс без скандалов и интриг? В соцсетях бурно обсуждали случай в Верхнеуслонском районе. Якобы здесь дважды провели районный конкурс. Первый победитель на втором проиграл. Здесь все было честно, открыто. То, что на сайте было вывешено, что просто победители и призеры, там же конкретно не было, кто является абсолютным победителем для этого муниципального района. Поэтому мы приняли решение, из Верхнеуслонского района примут участие практически победитель и еще один призер. Мы сегодня позвонили учительнице из Иннополиса, которая изначально считалась победителем. Однако она от общения отказалась. Войти в 15 лучших уже большое достижение для учителя. Предусматривает оно не только денежное вознаграждение, но и заботу о карьерном росте со стороны государства. При достойных результатах доверят не только вести урок, но и возглавить учебное заведение. Алия Хайрудинова, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. Первый в мире детский телеканал на татарском языке покоряет телевизоры страны. Шаян ТВ начал вещание через телевизионного оператора МТС. Любимые мультфильмы и передачи можно найти на 558-й кнопке оператора. Напомним, Шаян ТВ уже 3 месяца можно круглосуточно смотреть на официальном сайте телеканала, через Смарт ТВ и в сетях оператора Таттелеком. День открытых дверей в Казанском Кремле. Сегодня 25 лет исполняется музею-заповеднику. И в честь праздника для посетителей подарок совершенно бесплатно. Можно было посетить любой музей Казанского Кремля. Увидел экскурсии и поучаствовал в квестах Ильнар Гинатуллин. С днем рождения, Казанский Кремль! Вот уже четверть века музей-заповедник радует своих посетителей. Сегодня, в этот праздничный день, подготовлена масса мероприятий. И мы с Айгуль пойдем и проверим, что для нас подготовили. Пойдем быстрее. Начали мы экскурсию по музею-заповеднику с выставочного зала «Манеж». Здесь хранится несколько веков истории наследия шелкового пути. Это 400 экспонатов, среди которых настоящие раритеты. Ковры Кавказа, ткани Средней Азии и ювелирные изделия казанских татар. Айзелян, расскажи, пожалуйста, что тебе больше всего здесь понравилось? Мне понравился вот этот костюм. Сама бы одела такой костюм? Да. Следующая точка на карте нашего маршрута – это музей естественной истории Татарстана. И мы далеко не единственные, кто хотел сюда попасть. Это настоящий аншлаг. Очень много народу. Давайте попробуем пробраться сюда вместе с оператором. Это единственный в Поволжье музейный и вместе с тем научно-образовательный центр. Посетители знакомятся с историей нашей планеты с момента ее образования и до появления человека. Айгуль, иди сюда. Смотри, это амфибия ихтиостеков. Можешь погладить ее даже.
А для ребят специальный интерактивный квест. Проходя по залам музея, дети отвечают на вопросы экскурсовода. Если все ответы правильные, получаешь подарок. Также здесь работает интерактивная доска, где можно погладить любое животное. Вот, например, мамонт. А еще плюс интерактивной доски в том, что наш оператор тоже может попасть в кадр. Данил, иди сюда. Погладь мамонта, он убегает. В Кремле сегодня многолюдно. Поделиться эмоциями и поздравить с юбилеем. Главный символ Казани приехали гости из соседних регионов. Поздравляем их и желаем, чтобы развивались дальше, пропагандировали музейное искусство. Куда хотите? В Эрмитаж. Сначала в Эрмитаж. С искусством портрета можно познакомиться на выставке из собрания Государственного Эрмитажа. Здесь же любой желающий может поздравить Казанский Кремль с 25-летием. Очень хорошая была экскурсия. Вот я давно на таких экскурсиях не была. Это, наверное, заслуга вот экскурсовод. Большое ей спасибо. А в музее Пушечного двора посетителей встречает оркестр. Точнее, концерт оркестра управления Росгвардии по Республике Татарстан. После – демонстрация западноевропейского оружия и доспехов позднего Ренессанса. Данил, слушай, где Айгуль-то? Договорились же встретиться возле входа. Я здесь, ребята. Ленар, извини, столько всего интересного. Да, действительно, территорию Казанского Кремля за один день обойти невозможно, поэтому жителей Казани и гостей столицы здесь ждут ежедневно. Мы еще раз поздравляем Казанский Кремль с юбилеем, а сами пойдем на выход, Айгуль. С праздником. Ленар Гинатуллин, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Далее о погоде на завтра, после чего на ТНВ вызов 112. Но я прощаюсь с вами до следующего выпуска в 21:30. До встречи. Добрый вечер. Время новостей «Спорт» на ТНВ, в студии Алмаз Гафиятов. Хоккеисты альметьевского «Нефтяника» вышли в плей-офф высшей хоккейной лиги. В очередном туре команда из Татарстана на своем льду разгромила Ермак со счетом 6-0. Вся игра прошла под диктовку альметьевцев, которые не пускали гостей в свою зону. 4 шайбы из 6 на счету звена близнецов Альшевских с Михаилом Мокиным, которые отличаются почти в каждой игре. Одержав эту победу, «Нефтяник» официально гарантировал себе участие в матчах плей-офф. Впереди у татарстанской команды 4 встречи на выезде. 25 января с Угрой, далее через день с Рубином, с Каневой и Динамо. Готовился как обычно, то есть всегда готовился одинаково. Все, то есть начал, вошел в игру, дали войти и удачно сыграл. Большие шахматные фигуры для маленьких детей. В Казани завершился первый детский чемпионат по чесболу на Кубок инженерного института КФУ. Участники турнира, несмотря на возраст, уже имели хорошую подготовку. Среди шахматистов разрядники, чемпионы Татарстана, призеры республики и Приволжского федерального округа. Шахматная игра 8×8, где каждый отвечает только за свою линию. Юных представителей чесбола таким образом учат работать в команде. Победителем турнира была признана команда «Звезда-1». Но среди детей проигравших не бывает. Каждый получил памятные подарки, а самое главное, освоили новый вид спорта, который в скором времени должен покорить международные арены. В части развития, конечно, дети, они тянутся к новому, неисследованному, и их интересуют новые решения, новые модели. Тем временем в Казани определился победитель открытого первенства республики по регби-7. Чемпионом турнира среди юношей до 16 лет стала первая команда Казанской школы «Динамо». Всего за главный титул боролись 7 команд из Казани, Москвы, Перми и Йошкар-Олы. Состязания прошли в футбольно-легкоатлетическом манеже Центрального стадиона. В финальном матче первая команда «Рздюшор Динамо» обыграла команду Тушина из Москвы со счетом 19-14. Лучшим игроком соревнований был признан татарстанец Марат Иванов. И это все новости спорта к данной минуте. Будьте здоровы и занимайтесь спортом. До свидания. Здравствуйте! В Татарстане установились морозы, каких не наблюдалось с начала зимы. Подробнее после полезной информации. Спонсор показа – изготовитель корпусной мебели на заказ ООО «Данил Мастер». Хотите качественную и недорогую кухню по вашим размерам? Данил Мастер исполнит ваше желание. Данил Мастер, Казань, Восстание 23, телефон 2-167-166. Тонтана. Казанның өр-яңа мәҗлесханәләре, тәмле хәләл ризыклар, милли ашлар, никахлар уздырыр өчен уңайлы урын.
«Тантана» – новый банкетный ресторан в Казани. «Тантана» – идеальное место для проведения национальных торжеств, никаха и юбилеев. Казань, Декабристов 8, телефон 297 11 11. По данным сервиса Яндекс Погода, на юго-востоке республики снежно и морозно, до минус 19. На северо-востоке Татарстана аналогично, 18-19 градусов ниже 0. На севере Татарстана не обойдется без осадков, там до минус 20. На северо-западе Татарстана ожидается снежный день, 18-20 градусов ниже 0. На юго-западе Татарстана похожая погода, чуть теплее, до минус 17. В центре Татарстана 18 мороза, не обойдется без осадков. Спонсор показа – клиника Фарм-Т. Лечение аденомы и простатита по европейским стандартам, без боли операции на израильском аппарате Термекс. Телефон в Казани 292 66 77. Клиника Фарм-Т. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Артрит, артроз, грыжа, операция. Стоп! Никаких крайних мер. При любых заболеваниях позвоночника или суставов сразу же обращайтесь к специалистам клиники «Доктор Ост». Здесь лечат самые сложные заболевания опорно-двигательного аппарата без боли и операций. За ваше здоровье отвечает команда высококлассных врачей, новейшее оборудование и комплексный подход в лечении. Приходите к нам. Убедитесь, что вернуться к полноценной жизни – это просто. С болями в спине и суставах медицинский центр «Доктор Ост» поможет справиться без операций и протезов. Современные технологии, запатентованные методы и профессионалы своего дела. Вернуться к полноценной жизни просто. В Казани весь день ожидается снежным. 16-18 градусов ниже 0. Ветер западный 4 метра в секунду. Атмосферное давление 758 миллиметров ртутного столба. Влажность воздуха 81%. В магнитном поле Земли спокойно. Спонсор показа – потребительский кооператив «Семейная копилка». Время идет, доход растет. Вас ждут по адресу город Казань, Чистопольская, дом 55. Телефон 239 17 36. Семейной копилкой сбываются самые заветные мечты. Только в январе потребительский кооператив «Семейная копилка» дарит пайщикам сертификаты на отдых в санатории. Программа «Тариф новогодний» 18% годовых сроком на 12 месяцев. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55.